Тему продовжимо обговорювати з головою Черкаського обласного благодійного фонду Екоцентр Оленою Литвиновою. Вітаю вас, пані Олено, У нашій стідобриді Тож, перед передусім, розкажіть, будь ласка, детальніше чи це була разова акція і чи є плани щодо регулярного проведення таких заходів. На самом деле, вот эта акция, которая произошла в понедельник в коммунальном черкасском приюте для бездомных животных, была в своем роде уникальной. Первый раз собрались волонтеры, которые раньше в приюте не были. То есть для них это был первый опыт помощи в таких социальных проектах. Но все ребята, практически все, которые в ней принимали участие, выразили готовность и дальше помогать приюту. И, возможно, мы будем встречаться еще не один раз. И, в общем-то, надеюсь, что у приюта появятся вообще новые постоянные волонтеры. Дякую. Скажите, пожалуйста, как находили волонтеров и как собирали кошты, Как собирали деньги на проект? Проект вообще состоялся благодаря нашей совместной работе с Украинской биржей благотворительности. Это тоже социальный проект, это благотворительный фонд, на сайте которого мы выложили свой проект. У нас родилась идея привлечь немного средств, ну и какие-то там вот новые руки, новых волонтеров для помощи животным в приюте. И благодаря тому, что проект был размещен на сайте биржи, волонтеры узнавали об этом и изъявляли желание в каждом из городов, где проводились такие акции. Ну, в Черкасах, в частности, это было реализовано в приюте. И они изъявляли желание как-то каким-то образом Помочь. То есть благодаря тому, что проект вот, был выложен в интернете. И точно так же благодаря интернету собиралась сумма необходимая для покупки инструмента, вот, с помощью которого делались новые будки для собак. Пани Влана, ну, ласка, пожалуйста, какой еще щедопомогу потребует ваша деятельность? Делу помощи животных нужна самая разнообразная помощь. Вот, например, в этот понедельник мы делали будки. Но ну, не будки, ну, не одни только будки, единственная потребность ⁇ приюта. Всегда нужны волонтеры для помощи руками непосредственно в приюте. Нужно прийти выгулять, нужно помочь накормить, налить воду и так далее. То есть такие самые вот простые действия. Плюс можно помогать, вообще не посещая приют, потому что очень многих останавливает там неудобно добираться, всего лишь один выходной день, неделю и так далее. И так далее. Самое важное, что, в чем нуждаются животные любого приюта, в том числе черкасского, это пристройство, то есть поиск хороших рук, ответственных, любящих хозяев. Если вот люди просто неравнодушные к этой проблеме, могли бы каким-то образом распространять информацию о животных, которые содержатся в приюте, это можно делать беря информацию с сайтов, с форумов черкасских зоозащитных и просто вот каким-то образом распространяюсь даже среди социальных сетей. И, как показывает опыт, это действительно эффективный способ пристройства. так что, если вы неравнодушны и вот можете помочь хотя бы этим, это уже будет очень большой взнос. понял Олена, скажите, пожалуйста, как взагалі зараз складывается ситуация из решения проблемы без притульных тварин в Украине? Я нагадаю, напередодні та під час да, єврочемпіонату багато було нарікань на жорстоке поводження з тваринами. Зоозахисники закликали до бойкоту чемпіонату та збиралися на мітинги. Чи призвело це сьогодні вже до якихось результатів? Є якісь зрушення? Прошу. Очень интересный и сложный вопрос. На самом деле все эти акции протеста, это по сути уже был такой вот акт отчаяния, когда в городские власти, во многих городах, проблема ведь существует по всей Украине, просто ну, совершенно не хотят идти навстречу зоозащитникам и животных уничтожают самым жестоким образом. И, к сожалению, Украина вот имеет теперь такую не очень хорошую репутацию. Но я должна сказать, что ничего не проходит бесследно. И вот буквально позавчера уже в Верховной Раде Украины был зарегистрирован законопроект, который предлагает в частности обязательную регистрацию домашних животных и введение гражданской ответственности владельцев собак потенциально опасных пород. Это, в общем-то, неплохой такой шаг. То есть я не хочу говорить о том, хорош этот законопроект или нет, с ним нужно детально ознакомиться, чтобы делать выводы. Но то, что наши депутаты наконец обратили внимание на эту проблему, которая уже вышла за рамки отношений «люблю животных», «не люблю животных», это большая социальная проблема. Это уже хорошо. И, в общем-то, регистрация на самом деле животных – это первый шаг к ответственному владению животными. И очень хочется верить, что вот подобные меры в конечном итоге приведут к тому, что владельцы животных, особенностей собак, станут более ответственны по отношению к своим питомцам, к окружающим людям. И проблема бездомных животных, которая, корни которой на самом деле вот как раз и произрастают из вопроса ответственности и безответственности, их станет намного меньше. И, в общем-то, проблема эта начнет решаться цивилизованным способом по всей Украине. Пані Олено, я вам дякую за розмову, за те, що завітали до нас у студії. Дякую, всього доброго. А я нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії була голова Черкаського обласного благодійного фонду Екоцентр Олена Литвинова.